Чтобы не заболеть гриппом или когда уже заболел, чтобы не заразить других, я покупаю в аптеке маски. Маска на лице 100% защитит от болезни. Александр Филонов, как и миллионы россиян, в это верит безоговорочно. На самом деле она не дает стопроцентной гарантии от заражения гриппом. Зато помогает заболевшему не распространять инфекцию. Важный момент – менять маску нужно каждые 2-3 часа. Для профилактики гриппа можно купить в аптеке оксалиновую мазь. Так как ее раскупили, как альтернатива можно помазать слизистую оболочку носа детским кремом. Это второй миф. Оксалиновая мазь и тем более детский крем не панацея, говорят врачи. Либо их профилактический эффект еще не доказан. По последним данным, оксалиновая мазь никакой роли в профилактике гриппа и вирусной инфекции роли не играет. Для профилактики гриппа нужно кушать как больше продуктов, содержащих витамин С, то есть цитрусовые, лимонные, апельсины, мандарины, варенье из апельсинов, что-то еще там, лимон в чай. Можно лимон просто в прикуску с чаем, с сахаром. Доказательств тому, что большие дозы витамина С могут предупредить простуду или грипп, нет. Единственное, что ученым удалось доказать, так это то, что ежедневное потребление 200 мг витамина С сокращает длительность простуды в среднем на 14% у детей и на 8% у взрослых. Еще один из наиболее эффективных методов народных – это выпить рюмку водки с перцем, и все пройдет. А этого делать нельзя категорически. Алкоголь только замедлит реакцию других органов, ослабит иммунную систему и снизит действие лекарственных препаратов. Укутываться в одеяло, чтобы пропотеть при высокой температуре – это тоже не более чем миф. Это может только привести к повышению температуры. Важно принимать жаропонижающие средства, витамины, фитонциды, лук, чеснок. Гигиена, естественно. Заболевший пациент должен иметь отдельную посуду. Должна быть защита родственников от заболевшего пациента. Что к разряду мифов не относится, так это своевременная вакцинация, говорят в Роспотребнадзоре. По всем исследованиям, вакцинация – это наиболее эффективный метод профилактики всех инфекционных заболеваний, и, конечно же, гриппа. В этом году у нас была использована вакцина Совигрипп, в состав которой входили компоненты против именно гриппа H1N1-09. Тем же, кто с прививкой запоздал или заболел, важно не заниматься самолечением. При первых же симптомах, температуре и головной боли стоит обратиться к врачу. Это позволит избежать серьезных осложнений. Если вы больны, но по каким-то причинам не можете сократить количество контактов до минимума, то стоит научиться правильной технике чихания. К примеру, в Европе считается недопустимым чихать в ладоши. На них попадают вирусы и очень быстро передаются через прикосновение. Правильно чихать в локтевой сгиб. Вот так. В таком случае руки останутся чистыми. Анжелика Павлова, Андрей Белый, Денис Лугов. Программа «Город».